в Руслан, бери и иди сюда. Там есть? Бери, он уже затягивай, тап вот, да? да. а, Мои инструктора, Евгений и Руслан, это ребята, которые тоже преподают, и тоже они уже много этого знают, умеют. Смотрите, мы с вами сейчас сделаем, не спеша, секущий удар с ножом. Опять же, это человек макивара. Ну, макивара, это по-нашему, ну, это... Же... Право, как большой палец всегда направлен на противника. Почему так, а не вот так? Потому что большой палец, он направляет всегда меня, куда мне двигаться. То же самое, когда я беру обратный хват. У меня большой палец прижимает. Очень часто, когда нет у нас вот здесь никакого обуха, чтобы рука не свалилась, то при порезах кровь, жидкость, лимфа э, начинает все затекать, и часто рука обрывается, и нос выпадает. Поэтому надо придерживать если у меня короткая рука, я мизинец сложу, вниз, вид ты мизинец положу, он мне не видит, видит, да, как угу. А если большой, то я большой палец. Может. Но большой палец, вот он всегда направляет. Итак, что мы делаем? Человек кстати, на кивара, если он позицию для боя. Я сейчас не спеша начну делать текущие движения. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Итак, первое движение. Удар идет Сбоку по диагонали, 45 градусов вниз. При нанесении удара в левую часть, вы рассекаете от ключицы. А, ладно, не буду говорить, это а посадят. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. А? Еще раз. Раз, два, три, четыре, пять, шесть.